Բարև ձեզ, հարգելի հայրենակիցներ, ես Մարատ Հակոբյանն եմ Կիևից։ Այսօր Ռուսաստանի կողմից անձազերծած լայնածավալ ագրեսիայի 921-րդ օրն է։ Ռուսաստանի Դաշնությունը բողոքում է բարի դրոնների լայնածավալ հարձակումից Մոսկվայի նավթավերամշակման գործարանները, էլեկտրակայանները և այլ կարևոր թիրախներ Ռուսաստանի մի շարք մարզերում խոցվել են, և այսօր օրը սկսվել է Ռուսաստանի բողոքներից։ Իմ կարծիքով այսօրը ոչ միայն ռուսական բանակը, այլ նաև Ռուսաստանի եվրոպական մասի բնակչության համար նոր իրականության սկիզբ դարձավ, որովհետև երբ ասում էինք, որ պատասխանը լինելու ձեր ցեղասպան գործողությունների համար Ուկրաինայում, երևի հավատները չէր գալիս։ Ավելին ասեմ, տղաներ և աղջիկներ, ինչքան երկար դեռ դուք լուռ ու մունջ հետևեք իրենց իշխանություն հռչակած այդ ճահճի կերպարների գործողություններին, այնքան ավելի երկար կտևի ձեր այսօրվա նման առօրյան։ Պարզապես մի տարբերությամբ, եթե աշխարհը մեր կողքին է, ձեր կողքին ոչ ոք չի մնալու։ Միակ ճանապարհը ձեր ճակատագիրը ձեր ձեռքը վերցնելն է, բոլոր այլ տարբերակները ձեր նախկին երկիրը վերածելու է հյուսիսային Աֆղանստանի։ Մեր Telegram-ին հետևողները արդեն գիտեն, որ բարի դրոնները գիշերը հարվածել են նաև Բրյանսկի, Բելգորոդի, Վորոնեժի, Ռյազանի, Լիպեցկի և Տուլայի մարզերում գտնվող կարևոր թիրախների, խոցվել են թիրախներ նաև գրավյալ տարածքներում, Ղրիմում, Դոնեցկի մարզում, ռուսական պրոպագանդայի վերջին ժամանակների սիրածուղությամբ ևս Պակրովսկի մասին ենք մոռացել։ Ցուցակը շարունակական է, մանրամասները ինչպես միշտ կարող եք վայելել մեր Telegram-յան ալիքում։ Առանձին շնորհակալություն եմ ցանկանում հայտնել ձեզ մեր YouTube-յան և Telegram-յան ալիքներին բաժանորդագրման համար, լայքերի, մեկնաբանությունների և եթերների տարածման համար։ Դա շատ կարևոր է, շատ շնորհակալ ենք ձեզ։ Վերադառնալով հարվածների թեմային, ասեմ, որ ռուսաստանաբնակները պետք է հասկանան, ձեր իշխանությունները հանցագործ են, նրանք ձեզ պաշտպանելու փոխարեն նոր հանցագործություններ են գործում։ Հենց այս գիշեր հարվածել են ուկրաինական բեռնատար, ծորենատար, իրենց լեզով ասեմ, զեռնավոզ մեքենաների մեր Սումիի մարզում։ Ձեր այսպես կոչված իշխանությունները վախկոտ հանցագործներ են, որոնք ռազմիդաշտում ոչինչի չհասնելով գիշերը հարվածել են ծորենատար մեքենաների, որպիսի առավոտյան ձեր մոտ գլուխ գովեն, թե իրենք էլ ձեռքները ծալած չեն նստել։ Առավոտյան իմիջիայլոց նոր բալիստիկ հրթիռներով հարվածել է Խարկով քաղաքի քաղաքացիական ենթակառուցվածներին։ Այսինքն Ռուսաստանի իշխանությունները շարունակում են ցեղասպան պատերազմ։ Հարվածը պարզապես քաղաքացիական ենթակառուցվածների դեմ չէր, այլ նաև սուպերմարկետի, այսինքն խանութի, երևի թե ռուսական զորքերը խանութում են ուկրաինացի զինվորներ փնտրում։ Նույնիսկ ձեր Կուրսկի մարզում կորցրած Սուրջա քաղաքում ձեր այսպես կոչված զորքերը հարվածել են Սարցե մարզադաշտին, թե ինչպես կարող է Սարցե մարզադաշտը լինել ռազմական օբյեկտ, բայց իրենք հարվածել են։ Երեք նույն Սուրջա քաղաքում սովորական դպրոցին են հարվածել։ Այս բոլորի լուսանկարները գիտեք, որ մեր Telegram-ում տեղադրված են, այսինքն մեր ջոկատները ուկրաինական քաղաքը գրավելուց այդքան վնասներ չեն տվել, ինչքան ռուս զինվորականները մեկ օրվա ընթացքում վնասել են նույն Սուրջա քաղաքը։ Ռուսաստանի իշխանություն կոչեցյալը և զորքը չեն պաշտպանելու ռուսաստանցիներին, նրանք ձեզ չեն պաշտպանելու, նրանք պաշտպանելու են իրենց տաշտակներն ու լափամանները, նրանք սովոր են, որ ձեզ մի հերթական սուտ կասեն և դուք նորից կհավատաք, բայց նրանք չեն սպասում, որ Ուկրաինան ոչ միայն իր պաշտպանությունը իր ձեռքը կվերցնի, այլ կթիրախավորենք այնպիսի օբյեկտներ հենց Ռուսաստանի տարածքում, որոնք ձեր իշխանություն կոչեցյալները ձեզանից թաքցնել այլևս չեն կարող։ Նրանք հույս ունեին, թե մեր արևմտյան գործընկերները մեզ չեն թույլատրի իրենց ձենքով խոցել Ռուսաստանի տարածքը։ Դե ինչ, ուրեմն խոցումները կլինեն ուկրաինական նորագույն զենքերով, որոնց դեմ, ինչպես ցույց է տալիս վերջին օրերի փորձը, ձեր լեզով ասած պրակտիկան, դուք միջոցներ չունեք մեր նոր զենքերին դիմակայելու։ Ես արդեն չեմ հիշում, թե քանի անգամ եմ ասել, որ ձեր երկրի գործիքակազմը սպառված է, այն ինչ կարող եք հայթայթել, ձեզ չի հերիքի, իսկ մենք բացի արևմտյան գործընկերների օգնությունից նաև նորագույն զենքեր ենք արտադրում, և արտադրված զենքերը արդեն
հենց Ռուսաստանի վրա փորձարկվում է, այսինքն նոր զինատեսակները հաջողված են։ Եվ եթե մեր լսարան հանկարծ մտած կլինեն Ռուսաստանին խղճացողներ, փոխանցեք նրանց, որ ընդամենը միայն մեկ շաբաթվա ընթացքում Ռուսաստանը Ուկրաինայի ժողովրդի դեմ օգտագործել է ավելի քան 160 տարբեր տեսակի հերթիռ, 780 կառավարվող ծանր ռումբեր և 400 տարբեր տեսակի հարվածային անոթաչու սարքեր։ Սա դեռ այսօրվա Խարկովի բալիստիկ հրթիռները չհաշված։ Ես բազմից եթերներում ռուսաստանաբնակներին ասել, պատերազմը երկկողմանի է, եթե ինչ-որ մեկին թվում էր, թե դուք պետք է հարվածեք և մենք պետք է չպատասխանենք, պարզվեց, որ սխալվել եք։ Սկսեք ընտելանալ նոր իրականությանը կամ վերցրեք ձեր ճակատագիրը ձեր ձեռքը։ Բազում ժողովրդավարական երկրներ իրենց փորձով տարբեր ճանապարհներ ցույց են տվել, այնպես որ կարող եք ընտրել ձեր տարբերակը։ Ագրեսորին կանգնեցնելը պետք, և մենք դա պետք է անենք, որովհետև պատերազմը գոյութենաբանական է։ Իսկ հիմա ձեր ուշադրությանը կներկայացնեմ ուկրաինացի փորձագետ Իգոր Ռեյտերովիչի հետ հարցազրույցը։ Բազմաթիվ կարևոր հարցեր են քննարկել, իհարկե նաև Հայաստանին վերաբերող, վստահ եմ կվայելեք, պատերազմը մի օր կվերջանա, իսկ մեր երկրները դեռ պետք է շենացնենք։ Ասեմ, որ Փաշինյանի երեկվա արած հայտարարությունները չենք մոռացել, հատկապես որ արդեն Բաքվից արձագանք կա, շաբաթվա ընթացքում անպայման կանդրադառնանք, իսկ հիմա դիտենք հարցազրույցը Ռեյտերովիչի հետ։ Я приветствую нашу аудиторию. Сегодня мы встретились с нашим давним другом, известным украинским экспертом Игорем Рейтеровичем. Приветствую. Приветствую. Спасибо, что находишь время для нашей аудитории. Слушай, российская пропаганда опять как-то увлеклась, видимо, чтобы перекрыть курдскую тему. В Покровском они там такие апокалиптические сценарии рисуют. Мы знаем, что на Донбассе нелегко, но... Что происходит на самом деле? Пропаганда больше или действительно у них там какие-то серьезные успехи? Ну, у них успехи там есть с точки зрения того, что они взяли около 20 населенных пунктов. Понятно, что это небольшие села, которые практически там были уничтожены еще предварительными какими-то обстрелами. Но достаточно интенсивное продвижение на некоторых участках фронта там наблюдается. Ну, это объективная информация, это даже не от российских пропагандистов, она фиксируется и Украиной, собственно говоря, наши журналисты, военные корреспонденты, военные эксперты про это пишут. Там целая совокупность факторов, но какой-то очень критической ситуации пока нету. Почему? Потому что я сегодня, ну, кстати, видел прекрасный такой пост, написанный как раз военным, который непосредственно там был. Он говорит, что да, у нас есть проблемы. Проблемы, кстати, связаны с ротацией, с тем, что меняются бригады, которые там стоят с нашей стороны. И, соответственно, некоторые не имеют достаточного там военного опыта, определенная там дискоммуникация возникает. И это привело там к тому, что россияне где-то смогли усилить давление. Но при этом он говорит о том, что и у самих россиян не хватает сил для того, чтобы совершить какой-то серьезный прорыв. То есть они в предыдущие месяцы сточили там такое количество военных. Про это, кстати, вспоминал и президент. Я думаю, что оно уже где-то приблизительно того же уровня, как они потеряли там под Бахмутом, да, и в данном случае у них не хватает ресурсов, чтобы сделать какое-то там крупное наступление и, соответственно, выйти на какие-то там чрезвычайно важные для них позиции. Скорее всего, вот там до Покровска они дойдут, там уже не так далеко осталось, но поскольку в Покровске уже началась эвакуация, скорее всего, этот город будет превращен в такой опорный пункт, и его взять там сходу у россиян уже не выйдет. Плюс в последние где-то недели-полторы внимание уже и командование больше сосредоточено на этом направлении. Почему? Потому что в Курской области ситуация более-менее контролируема. Да? То есть украинские войска вышли там на определенные границы. Мы видели там карты, где там замкнутый котел вокруг россиян, которые там остались. Теперь просто речь будет идти, наверное, об укреплении позиций.
и ожидание там, каких-то ответных действий со стороны российской армии. Соответственно, больше внимания можно будет уделять Покровску, этому направлению, и ну, каким-то образом его там стабилизировать. Понятно, что особо там верить российской пропаганде нет смысла, они какие-то ну, объективные успехи, которые у них есть, но опять-таки это успехи тактического характера. То есть надо понимать, что это не какие-то там десятки километров, и, например, это ни в какое сравнение не идет с той же операцией, если сопоставлять масштабы, да, которые происходят на территории, собственно говоря, России. Но внимание туда надо, конечно, обратить и неким образом ситуацию попробовать стабилизировать. Там дальше уже есть укрепления, понятно, но не хочется отдавать вот эти первые линии, которые давно построены, и которые много лет уже, в принципе, там находятся, и которые россияне взять до этого не могли. Да, ну, тем друзьям, которые действительно взволнованы, я им объясняю это тем, что то продвижение, которое есть у россиян, я говорю, чем дольше они продвигаются, тем дольше им придется бежать назад, потому что это нельзя сравнивать, скажем, с той же Курской операцией или с другой. Они даже там окопаться элементарно не могут и укрепиться не могут. Фактически это для пропаганды. Сейчас мы видим, что они на каком-то мотоцикле или велосипеде прибегают куда-то, поднимают флаг, фотографируются и все. Походу этим они хотят как-то компенсировать провал Курской операции. Кстати, мы называем его Курской операцией, он давно уже вышел за пределы Курской области, и ежедневно там наши силы приносят свободу жителям приграничных территорий сопредельного государства и побольше мира нашим людям, потому что именно наши населенные пункты бомбились со стороны России. Немножко, я так вижу, что замедлилась операция, но уверенно продолжается, да? Я бы даже сказал, что она не замедлилась, то есть там явно ну, был какой-то определенный стратегический расчет, и уже там на вторую неделю отмечали, что украинские войска не спешат там захватывать, какие, ну, брать под контроль, точнее, да, какие-то новые территории. Тут очень важный момент, чтобы это все было гармонично, да, не было такого, что мы там побежали вперед, а потом имеем проблемы с растянутыми коммуникациями. Тут очень системная, кстати, как раз была работа, это было видно, да, как бы заходили сначала штурмовые войска, потом подтягивали артиллерию, потом инженеры, мирные войска, которые уже там укрепления строят. То есть тут вопрос, я думаю, не в квадратных километрах, хотя там приличная цифра, которая больше, чем, например, все те территории, которые россияне за последний год смогли сравнять с землей и каким-то образом захватить, собственно говоря, в Украине. Там речь идет именно о создании дополнительного очага напряженности, которому Россия, там, хочешь не хочешь, она вынуждена уделять внимание. Плюс с пропагандистской, имиджевой, информационной точки зрения это очень сильно бьет по России. И они еще до сих пор так и ну, не поняли для себя, как вообще с этой ситуацией себя вести, как на нее реагировать, ну и как попытаться ее изменить. Единственное, что к чему уже пришли, к такому решению, что быстро эти территории возвращены России не будут. Вот это важный момент. И, соответственно, это превращается на достаточно такую серьезную проблему, которую они пока не знают, как решать. Ну да, Курская операция кучу вопросов решила. Давай попробуем по очереди к ним обратиться и обязательно тем месседжам Зеленского во время пресс-конференции, которые прозвучали. Но мне кажется, основное вот то, что психологическое для тех западных кругов, которые все еще надеялись как-то заморозить ситуацию и дальше зарабатывать деньги с Россией, им было показано, что обратного пути нет. С другой стороны, было показано ничтожность путинской власти, что она не может контролировать собственные территории, и его войска просто бегут после того, как видят даже не уничтоженных, а раненых этих ахматовцев, или как они. И отношения вот местных, да, вот мы видели, как наши боролись с оккупантами, а когда русское население видит украинские войска, оно скорее получает еду, чем, скажем, какой-то негатив, да, и от волонтеров, кстати, в том числе. То есть и показали, какие глубокие трещины дало российское так называемое государство или ранее называемое государством. Ну, тут куча вопросов и для тех военных стратегов, которые якобы готовились к нашему постепенному поражению, мы показали, что к поражению могут они готовиться, только это поражение будет России, да? Насколько я быстро смог это сформулировать, ну, ты можешь меня дополнить.
Нет, я охватил практически все аспекты, потому что тут нельзя рассматривать и неправильно рассматривать эту операцию исключительно с военной точки зрения. Это военно-политическая операция. Как все, в принципе, современные войны, они имеют политическую компоненту, и эта политическая компонента достаточно серьезная. И вот на примере Курска мы как раз это увидели. Очень показательная здесь реакция многих стран, которые являются партнерами России, и которым как бы Путин там действительно последние, ну, минимум полгода рассказывал, что у него все под контролем, он доведет эту войну там до логического завершения на условиях России, причем это все произойдет за 2-3 месяца. И тут хопа, такая неожиданность, да, когда у тебя там больше 1000 квадратных километров своей территории, которую ты не контролируешь и не знаешь теперь, что с этим делать. Так что мы будем еще последствия этой операции видеть, слышать и ощущать очень долго. На России, кстати, это понимают. Именно с этим связана вот эта их истерика, там, они, отсутствие там, их вообще переговоров там, и многих других вещей. Им надо сейчас как бы выпустить этот пар, а потом они к этому разговору вернутся, но только уже совсем на других позициях. Потому что Курск дает нам дополнительный инструмент. Теперь правильно этим инструментом воспользоваться. Кстати, как с точки зрения наших взаимоотношений с европейскими партнерами, так и в первую очередь с точки зрения взаимоотношений с американскими партнерами. Потому что для них Курская операция стала тем, что они не ожидали, по большому счету, и они какое-то время даже сами формулировали свое отношение к тому, что произошло, и это отношение, ну, оно такое достаточно показательное на самом деле, да, то есть сначала у них было какое-то недоверие, теперь они понимают, что это очень важный фактор, и этот фактор надо учитывать. Недоверие должно было быть к Путину, да? И, кстати, вот эта так называемая их эвакуация с соседних областей, да, Белгородской, Брянской, я в этом вижу больше не забота о местном населении. И мне кажется, что Москва просто испугалась того, что местное население может просто перейти на сторону украинских войск. Я думаю, они этого испугались. И смотри, еще какой один важный момент. Они, ну, реально, они же видят вот общение. Там этот клоун какой-то в ООН, и у них там, ну, не Небензя, какой-то его там заместитель, там, рассказывал про сотни случаев расстрела мирных жителей, значит, украинскими нацистами на территории Курской области. Все, кто там сидел, короче, просто угорал. Ну, по-другому не скажешь, да, потому что он не привел ни одного доказательства, ни одной фотографии, вообще ничего нету. А масса видео, где местные жители общаются с украинцами, благодарят и учат слова там на украинском языке, да, чтобы сказать спасибо. Поэтому у них, да, страх, что народ, ну, чуть ли не начнет переходить на сторону и там говорить какие-то крамольные вещи. И второй момент, я думаю, у них еще страх, что, ну, начнет же этот же народ при прифронтовых областях задавать массу неудобных вопросов российской власти. И по поводу денег, и по поводу укреплений, и по поводу всего остального. Тому, поэтому они решили от греха подальше, как говорится, их повывозить. Ну, слушай, есть еще и третий момент, это самый главный момент. Мы же все прекрасно знаем тактику российской армии. Как они эти территории будут пытаться возвращать? То есть они будут их тупо равнять с землей, но они же по-другому не умеют. То есть только теперь они равнять с землей будут российские села. И, соответственно, делать это будет и в прифронтовой зоне, поэтому надо всех оттуда вывести, чтобы потом никто не рассказывал, что да-да-да, видели, как полетела наша авиация, потом были взрывы, потом авиация вернулась, а потом мы на следующий день пошли в соседнее село и увидели, что села нету. Поэтому это все вот делается для и подготовки каких-то дальнейших действий, которые явно будут носить такой геноцидный характер, причем по отношению к собственному населению, к собственной инфраструктуре. Кстати, из тактических соображений, вот те кабы, которые они использовали для уничтожения наших населенных пунктов, им придется использовать для уничтожения своих. Кстати, по поводу российских дипломатов, мне кажется, что нормальные люди об этом, ну, нормальном, я имею в виду, психическом состоянии, люди не могут говорить те вещи, которые они говорят. Иногда это похоже, что или их вводят в какой-то гипнотический сон, и они верят в эту чушь, которую они несут, да? Потому что они с таким лицом уверенно об этом говорят, что, ну, мало ли. Ну, мы видим, что пропаганда еще работает, еще кое-кто этому верит. Давай обратимся к нашим отношениям к США. Украина предоставит США список целей в России. Ну, я так понимаю, что это уже крайний вариант, что если не даете использовать
там, где нам надо, хотя бы конкретные цели, да, вот дайте хотя бы вот это использовать, потому что зима впереди, и то, что якобы вторая армия мира превратилась в электриков и газоснабженцев, это уже очевидно, да, что они, кроме того, чтобы бороться с мирным населением, больше ничего не умеют. И нужно что-то делать с этой стратегической авиацией. Я правильно понимаю, что это крайнее наше предложение, что нужно с этим что-то делать? Ну, это крайние аргументы. Я, честно говоря, вот по состоянию на сегодня, ну, может, ты меня поправишь, но я не могу себе представить, на основании чего теперь американцы, например, откажут нам в этом. Ну, у них уже просто нету каких-то аргументов, да, по поводу того, что это разрешение не дать. То есть мы уже предлагаем вот конкретный перечень, можете что-то вычеркнуть, можете что-то оставить, можете что-то добавить, тем более, что на третий год войны к Украине нету ни одной претензии со стороны наших стран-партнеров, ну, по крайней мере, официально, да, мы это не видели, по поводу какого-то неправильного использования того оружия, которое нам предоставляли. То есть мы всегда это делали в такой строгой, в строгом соответствии тем обещаниям или там, тем гарантиям, которые, под которые мы это оружие получали. И поэтому в этом контексте очень правильно, что делегация поехала, правильно, что есть этот список. Он, кстати, и выгоден чисто политически американской администрации, потому что они могут даже не давать какое-то официальное разрешение, публичное разрешение на использование оружия. Им достаточно просто, ну, дать такое согласие по конкретному списку, и потом, когда эти удары будут наноситься, они же не обязаны комментировать и говорить, да, это наши ракеты. Я уже как-то шутил, знаешь, я говорю, мы можем взять там каждый атакамс, наклеить наклейки «Made in Ukraine», то есть все, ну, какие там еще вопросы вам надо, не знаю, там перерисовать, ну, чтобы как бы к вам никаких вопросов не было. И в конце концов вот эта абсурдная история, почему абсурдная? Потому что любое оружие, которое пересекает границу Украины и попадает на вооружение к вооруженным силам Украины, оно автоматически становится украинским. Да, и вот эти вот все рассказы, там, бейте, не бейте, используйте, не используйте, ну, они смешно на самом деле выглядят. Поэтому в этом контексте я все-таки надеюсь, что будет успешный этот визит, тем более там уже и кампания предвыборная выходит на финишную прямую, и тот план, который будет презентовать Зеленский, он явно будет содержать вот норму касательно использования оружия, потому что это план принуждения к миру в какой-то мере. И Байден даже, чисто смотри, политически заинтересован дать это разрешение по двум причинам. Во-первых, это его наследие, легаси, да, как они любят говорить, и оно будет очень позитивно воспринято там большинством, я думаю, вообще не только американцев, а и людей нормальных демократических стран. И второй момент, он таким решением даст немножко бонусов Харрис, да, и в то же время поставит не очень удобную позицию Трампа. Ну, это же святое, просто оппоненту под конец какую-то свинью подложить. И это можно сделать через такой в том числе формат. Трамп там что-то кричит про Третью мировую войну, хотя у него с утра одни заявления, днем другие заявления. Он там недавно он сказал на митинге, что не-не-не, Россия должна там уйти с Украины, и совсем другое какое-то у него позиционирование. Но у Байдена прекрасно есть возможность сейчас сразу нескольких зайцев убить, и будем надеяться, что он этой возможностью воспользуется. Украина, по крайней мере, сделала все для того, чтобы, ну, в максимально выгодном свете для него вот подать эту информацию, ну и получить для нас, соответственно, какие-то бонусы от использования этого оружия. Мне кажется, что и американским политикам это очень понравится. То, что Зеленский еще один документ покажет и Байдену, и Трампу, и Харрис. План называется «План победы Украины». То есть им всем дается возможность использовать этот документ в своих целях, да, то есть Байден может говорить о своих успехах. Дальше, я думаю, знаешь, мы к чему придем, что они все будут между собой конкурировать. Если раньше кто-то мог говорить, что ему все равно, что здесь происходит в Украине, да, то они будут конкурировать тем, что он раньше всех говорил, что нужно больше помочь Украине. Кстати, что ты думаешь по поводу Харрис? Некоторые ее считают как бы продолжением режима Байдена. Насколько это верно, вот такое вот отношение? Ну, смотри, это отчасти верно. Понятно, что она будет другим политиком. И говорить о том, что, например, ну, какие-то основные внешнеполитические шаги Байдена будут полностью повторяться Харрис, я думаю, не стоит. По двум причинам.
Во-первых, у нее будет совсем другая команда. Сейчас предварительно назывались некоторые фамилии, и эти люди очень сильно отличаются от тех людей, которые есть у Байдена. Например, там ее аналог Салливана, условно говоря, ну, это там еще просто не факт, что будет этот человек, поэтому пока нет смысла даже фамилии называть. Но он, тем не менее, гораздо более адекватен, я бы так сказал, по отношению к Украине. И понимает, что надо больше помощи, и он более жесткую позицию занимает, в том числе по отношению к Российской Федерации. И второй момент, смотри, у Харрис все-таки у нее есть некие отличия, и она эти отличия будет реализовывать, скорее всего, на практике. Отличия, в том числе касательно внешнеполитического позиционирования. Мы не знаем пока, что будет по отношению к Украине. Интересный момент, да, она пока ничего не говорила. И интервью, которое она недавно давала, было посвящено внутренней политике, ну, что логично, потому что эти вопросы больше интересуют американцев. Но я думаю, что как минимум во время дебатов блок Украины будет, и там мы услышим много от Харрис касательно того, как надо оканчивать войну и вообще каким образом это можно будет сделать. Тут еще важное такое уточнение, я бы сделал, знаешь, у нее на самом деле сейчас очень удачная ситуация. Ей даже пока не надо ничего комментировать по Украине, она это может сделать даже где-то после публикации вот этого плана, и причем подать его в максимально выгодном свете для себя. Но при этом мы все прекрасно понимаем, что успех Украины однозначно, ну, например, будет приписан там ей, если она в этот момент будет президентом США, потому что она сможет сказать, что я же работала вице-президентом, соответственно, мы начали это давно, и вот мы сейчас это закончили. С другой стороны, и у того же Трампа есть хорошая возможность воспользоваться ситуацией, но сделает ли он это, тут вопрос, конечно, более сложен. У Харрис, мне кажется, шансов сейчас больше, и ей надо правильно украинскую карту разыграть, потому что, хотя американцев и волнуют больше вопросы внутренней политики, но для какой-то части, кстати, неопределившихся избирателей, важный очень момент, или для умеренных республиканцев, которым не нравится Трамп, для них вопросы внешней политики, вопросы лидерства Америки очень важны. И Харрис может, в принципе, это дать. Ну, то есть мы с тобой пришли к тому, что план Зеленского, он выгоден всем. Ну, Украина всегда всем. Помогает друзьям, да, мы же всегда рады друзьям помогать. Вот, кстати, наши американские друзья, так как они мне объяснили, что будет делать Харрис в отношении Украины, скорее всего, по их мнению, будет условный Салливан при Харрис, который лучше разбирается в вопросе агрессии России против Украины. И в этом плане можно иметь осторожный оптимизм. Какая у тебя информация? То же самое? Ну, или... я же говорю, что смотри, там те фамилии, которые называются, вот на, ну, на место Салливана, да, по сути, это люди на, по состоянию на сегодня, у которых более однозначная позиция касательно российско-украинской войны. Это люди, которые имеют более радикальную позицию, которые считают, что Штаты могут делать больше. Например, для одного из них там вопрос предоставления разрешение Украине наносить удары американским оружием вообще не стоит. То есть это разрешение давно должно было быть дано давным-давно. То есть там, в принципе, с осторожным оптимизмом можно говорить, что это люди, которые, ну, будут поддерживать точно Украину, причем не на словах, а на действиях. Слушай, давай не будем еще забывать, что ее кандидат в вице-президенты, человек, который однозначно выступил на стороне Украины, который подписал соглашение, там, по-моему, с Черниговской областью, да, его штат подписал, который постоянно общается с украинской диаспорой и который считает Путина преступником. Это тоже очень важный момент, потому что вице-президент каким-то образом там будет, ну, иметь право голоса при каких-то внутренних совещаниях, будет влиять в том числе на внешнюю политику. Поэтому пока у нее команда более-менее там кристаллизируется такая неплохая. Но надо подождать, когда будет уже официально о чем-то там оглашено, и тогда мы сможем делать какие-то другие выводы. Я думаю, что в сентябре уже, как минимум, накануне или после первых дебатов это будет понятно. Плюс там еще будут дебаты вице-президентов. И вот здесь как раз у Харрис, ну, у штаба Харрис прекрасная есть возможность просто там смешать с землей Девенса, скажем так, да, потому что он чрезвычайно скептически настроен там
контексте Украины там, и так далее, да, вот тут Волс может ему просто рассказать вообще политику страны, политику партии, и как бы на этом очень позитивно сыграть и показать, что республиканцы говорят о том, что сделаем Америку снова великой, но на самом их деле там действия части республиканцев приводят к обратному эффекту. А демократы, вот наоборот, они будут защищать демократию, будут защищать Украину и выступать против Российской Федерации. Да, во время войны мы наблюдаем очень много трансформаций, эволюций. Если в начале войны мы все видели наших западных друзьях, ну, больше было эмоций, да, сейчас больше рационализма, мы все понимаем, что у каждого свой интерес, и каждый политик, который делает тот или иной шаг, он рассчитывает, что он должен еще дать ответ своему электорату, поэтому многие, кстати, нашу новую тактику, я не знаю, или политику в отношении США начинают сравнивать с Израилем, что нам главное получить свое и иметь двухпартийную поддержку, а дальше уже каждый на своей волне. Ну, слушай, это очень правильная позиция, и поскольку у нас, как и у Израиля, такой же неадекватный сосед, у Израиля просто там несколько соседей, да, скажем так, то для нас эта политика подходит. Я бы больше сказал, когда-то во время войны судного дня Моше Даян, да, министр обороны, его там спросили про помощь с Америки, и он говорит, нам наши друзья-американцы дают нам оружие, деньги и советы. Оружие и деньги мы берем, как бы, с удовольствием, да, а советы оставьте при себе. То есть мы сами как бы решим, что нам делать. Вот это очень правильная позиция, и эту позицию надо Украине максимально как бы поддерживать. Тем более, что, смотри, после Курской операции это как раз любят сильных, да, любят тех, кто не боится делать какие-то такие интересные вещи и, в принципе, привлекать там внимание и делать это с позиции силы. Поэтому у нас сейчас шанс есть, будем надеяться, что вот в сентябре месяце мы этим шансом воспользуемся и, собственно, добьемся хотя бы того минимума, который для нас сейчас необходим. Ну, а дальше будем идти уже по восходящей в зависимости от результатов выборов в США. То есть, если сравнивать ситуацию с Израилем, Израиль добился того, что один из его потенциальных противников поднял в небо авиацию, чтобы сбить ракеты, которые летят в сторону как бы Израиля. То есть, да, можно представить, что Беларусь поднимет когда-нибудь свою авиацию, чтобы помочь Украине, да? Вот, если, знаешь, как раз вот касательно Беларуси я бы не удивился. Ну, это, конечно, какое-то отдаленное будущее, но такое может быть. Ну, почему нет. В принципе, там Лукашенко же уже, видимо, сам понимает, что он не вечен. Что там будет после него, будет зависеть, кстати, от того, что будет на России. Если на России как раз в это время не будет возможности как-то сильно влиять на Беларусь, то там вот как раз возможно какой-то возврат к демократии, хотя бы минимальный. И, соответственно, в принципе, мы с белорусами, я думаю, сможем там попробовать договориться. По крайней мере, между нами нету того, что есть между нами и россиянами. Да? И в этом плане у них действительно народ прекрасный, кстати, очень миролюбивый, это факт. И, ну, просто не повезло им тоже там с правителями. Поэтому, да, я могу себе представить какой-то, знаешь, союз там Беларусь, Украина, Польша, совместная система противовоздушной обороны. Тут еще страны Балтии, как бы, и где-то там скукожившаяся Россия, которая сидит и не знает, что за забором делать. Да, будем надеяться, что придут, когда на Украину вообще летят ракеты, он скоро закончится, и ни в чьей помощи мы нуждаться не будем. Вот, кстати, по поводу месседжей, прозвучавших на пресс-конференции, о переговорах с Путиным. Фактически Зеленский дал четко понять, особенно после Курской операции, что ему с Путиным говорить не о чем. И если кто-то хочет переговоров, то этот кто-то должен быть не Путиным, скажем так. Ну, это абсолютно логичное заявление, потому что я, например, не верю в какие-то переговоры напрямую между Украиной и Россией через первых лиц. Этого не будет. Если у нас когда-то это начнется, это будет формат, очень напоминающий формат зерновой сделки. Ну, то есть это будет какая-то третья сторона или стороны, они будут медиаторами, и через них эта коммуникация будет происходить. А если какие-то и будут подписываться документы, кстати, документы могут подписываться только при одном условии, ну, какие-то глобальные документы, это возврат именно к границам 91 года. Но если будут подписываться какие-то промежуточные документы, это будут делать не первые лица. То есть это будут делать, я не знаю, ну, там, представители, возможно, исполнительных органов власти, возможно, законодательных органов власти. Но это точно не будет Путин и это точно не будет Зеленский. Путин, потому что он просто военный преступник, а Зеленского, ну, просто Россия не потерпит, не примет. Тут надо понимать, что они вот здесь упрутся. Но нам в этом случае как бы не важно. Главное, чтобы этот документ был действенным.
он был в интересах Украины, да, и он поддерживался всеми теми третьими сторонами, которые в этом будут принимать участие. Мы как-то с тобой в одном из интервью попробовали представить поствоенный мир, вернее, роль Украины после войны. Мне кажется, вот те идеи, некоторые идеи, которые есть на Западе, они с каждой администрацией то приходят, то уходят. Одна из них – это идея среднего коридора, которая должна была, ну, по идее, вывести страны Центральной Азии через Южный Кавказ в сторону Европы. Администрация Байдена намерена была увести из-под влияния России, Китая, там еще Турция, Иран имеют свои интересы. Кстати, в этом вопросе Украина единственная страна, кроме той роли, которая остановила ядерную державу, в таких коридорах, то есть экономических проектах, единственная страна, которая имеет уже рабочую инфраструктуру, и это тоже как бы корни меняет отношения. Одно дело, когда страну уважают или боятся, другое дело, когда со страной очень выгодно торговать и иметь экономические общие проект. Смотри, эта идея, ну, она не новая, она достаточно давно, как бы ее пытаются реализовать на практике. В принципе, она даже переходит там от предыдущей администрации, нынешней администрации американской, идет там дальше и так далее. Я не знаю, какие у него будут перспективы после того, как изменится администрация, например, в Белом доме. Мне кажется, там при Харрис больше шансов на ее реализацию, чем, например, при том же Трампе. Потому что она же предусматривает альтернативные коридоры именно с Китая. Ну, у Трампа вообще триггер на слово Китай, да, и на все китайское, поэтому тут как бы не факт. Но с другой стороны, перспективы на самом деле в этой истории есть. Но они возможны только при двух условиях. Во-первых, ну, это окончание российско-украинской войны, это понятно, да, чтобы мы могли задействовать по полной программе наш потенциал и, соответственно, там, ну, выполнять свою роль в этом коридоре. И второй момент, ну, это хотя бы какая-то минимальная, я не знаю, там, ну, не демократизация, не знаю, как это правильно сказать, нормальная цивилизованность, давай так, некоторых стран, которые входят в этот коридор. И понятно, что если они будут принимать участие в этом проекте, то оно каким-то образом должно быть согласовано со всеми сторонами, и в том числе с точки зрения, ну, там, отношения, адекватного отношения к каким-то глобальным событиям. Вот сейчас таким событием является, опять-таки, российско-украинская война. Когда она закончится, я думаю, что мы к этим проектам вернемся, и на самом деле построение альтернативных путей без России – это, ну, практически неизбежное будущее. То есть неважно, в каком состоянии будет Российская Федерация, я думаю, там лет 20, возможно, еще больше, ей не будет особого доверия в качестве партнера. Экономического, прежде всего, со стран Западной Европы, там, США и так далее. И поэтому вот такие проекты, они могут иметь право на существование, право на развитие. Но они без Украины, их невозможно будет реализовать. Это тоже надо учитывать. Это, кстати, наш такой бонус. Потому что мы можем это предлагать той же администрации новой, там, американской, что, смотрите, есть вот такая идея, как бы, да, мы Китай потихонечку оттянем там от всех этих моментов, но помогите сначала нам войну закончить, а потом будем обсуждать уже чисто экономику. Кстати, это можно и Трампу будет предложить, только в другом формате, если, например, он станет президентом, потому что Трамп вообще, ну, как бизнесмен, он мыслит категориями, там, прибыли. А это очень прибыльная может быть история, причем прибыльная для всех. Да, кстати, чтобы перефразировать то, что ты сказал, то есть сами демократии Байдена или Харрис или Трампа должен будет в этом случае расшириться рядом стран, потому что те страны, о которых идет речь, они еще не соответствуют тем критериям, чтобы их приглашали на саммит демократии. Очень много мнений о тех месседжах, которые были высказаны на пресс-конференции Зеленского. Вот интересно, что ты думаешь, какой месседж был основной, если есть один такой, назови, пожалуйста, тот один, ну, или же если их несколько, то давай несколько. Ну смотри, там на самом деле вся пресс-конференция так или иначе сводилась к Курской операции и плану победы Украины. Это было новое. Некоторые вещи, которые мы как бы раньше знали и обсуждали, но не имели официального подтверждения, они на этой пресс-конференции это подтверждение получили. То есть общество украинское, ну это и сигнал в том числе был и партнерам, и сигнал России, поняло, что в сентябре мы увидим какой-то новый план. Этот план будет несколько отличаться от того, который был представлен, например, на форуме мира. Ну, по крайней мере, я так понял из того, что говорил президент. И, в принципе, Украина приложит все усилия для того, чтобы этот план попробовать
ну, каким-то образом реализовать, собственно говоря, на практике, получить необходимую военно-техническую, политическую там, и другую поддержку, и, соответственно, получить ту поддержку, которая Украине на сегодняшний день необходима. Вот это был ключевой месседж, и в этом плане, мне кажется, пресс-конференция, кстати, удалась. Почему? Потому что давно не было таких вот достаточно, знаешь, так, программных заявлений, которые вот показали, что есть определенная мысль, эту мысль пытается Украина сейчас реализовать. Ну, причем, как бы тут недолго ждать осталось. Я думаю, что в первой половине сентября мы будем уже четко понимать, что происходит, что это за план, как он будет там внедряться, собственно говоря, в жизни, и как Украина будет там достигать той цели, которая была озвучена. А президент четко все-таки сказал, что вопросы территориальной целостности для нас остаются ключевыми, и мы будем пытаться их решить в той или иной манере. Я благодарю, что нашел время для нашей аудитории. Слава Украине! Героям слава!